Ибрагим Хараев. Роман «Кровная месть. Чеченская вендетта». Говорят, что страницы истории обильно политы кровью невинных. Невозможно найти день, когда где-нибудь на земле не страдал бы праведник и не торжествовал бы злодей, когда люди не избегали бы правды и не прятались за ложью. Невозможно найти дня, когда бы глупость и жадность не побеждали разум и любовь. Но в итоге правда все же победит. Потому что правда всегда побеждает, потому что правда должна победить. Кровная месть – месть, обычай, возникший и развившийся в догосударственном обществе, как универсальное средство защиты жизни, чести, имущества сородичей, соплеменников. Единый в своей основе обычай кровной мести существовал в различных вариантах. У одних народов считалось достаточным убить одного из представителей рода обидчика, то есть не обязательно его самого. У других кровная месть должна была продолжаться до тех пор, пока число жертв с обеих сторон не сравняется и так далее. В ранних государственных обществах кровная месть не была ликвидирована, но была несколько ограничена, сужался круг мстителей и ответчиков. Принимались во внимание степень ущерба, пол, возраст, общественное положение объекта мести. Одновременно развивалась система композиций, материального возмещения за ущерб. Например, по саксонским обычаям кровная месть распространялась только на убийцу и его сыновей, по бургундским – только на самого убийцу. Был ограниченный круг лиц, имеющих право мстить. Убийство в порядке кровной мести не могло быть совершено, например, в помещении церкви. По русской правде разрешалось мстить брату за брата, сыну за отца и тому подобное. При отсутствии таковых назначался штраф – вира. По солической правде вместо кровной мести выплачивался штраф – вергельд. Как правило, кровная месть запрещалась, если убийство было совершено по неосторожности или случайно. В таком виде кровная месть и композиции удерживались во многих странах и регионах, а в некоторых из них – Албания, Сербия, Южная Италия, Корсика, Япония и другие – дожили до XX века. В СССР кровная месть и композиции, сохранившиеся у некоторых народов Кавказа, Средней Азии и других, рассматриваются уголовным законодательством ряда союзных республик как преступление, составляющее пережитки местных обычаев. В СССР кровная месть практически была изжита. Большая советская энциклопедия, 2012 год.